Разобрал я панель, делать было нечего. Думал, доберусь до вот этого скрипа. Но что-то, думаю, там слишком много всего разбирать, но там даже не видно креплений. И разбирать, видимо, надо все снимать, чтобы верхнюю часть панели снять. Слишком геморройно. Была болезнь такая на Рио. Скрипела. Климат скрипел, климат вот в этом месте. Вот на стыках. Здесь вот в таком положении стоял. Где он садился. В этом месте он скрипел. Мне здесь подложили скотч двусторонний. Мне когда первый раз разбирали, вот эти заводские тряпочки, они протерлись. Потом взяли, положили скотч. Вот это все обмотали скотчем. По кругу все облепили двухсторонним. Но не помогло. Через 500 километров опять заскрипело. И вот я разобрал все. Тут как бы натертости и потертости я не вижу таких прям категоричных, чтобы видно было. Потому что когда первый раз разбирали, там прям видно было, что пластик о пластик натерся. А здесь нет. Сейчас проблема в другом. Когда человек садится, пассажир, ногой сюда упирается и все скрипит. И получается, вот она беда. Сам климат. Климат трется об корпус его. В чем он стоит. Вот я рукой сейчас поделаю. Вот. Этого достаточно. Человек ногой касается. Причем не скажу, что упирается. И все скрипит. Даже не касаясь, тут скрипит. Вот такие звуки и издаются. То есть тут надо подкладывать тряпочку под все. Под все вот эти вот крепления. Вот они. Как будет видно где-то. Да, никак не видно здесь. Вот она тряпочка подложена, чтобы она не трещала, видимо. А под ним ничего нет. И пластик трется. На каждом стыке, вот здесь на стыке. Тоже сейчас надо как-нибудь сниму климат. Я не знаю, надо весь его. Я бы вообще весь его на герметик посадил нафиг, да и все. И не переживал бы. Вот это место тоже, ну вот с той стороны. Надо будет пройтись. Надеюсь, звук уйдет.